Че, как? Взять мне его, да? Да, возьмешь и в ту сторону. А не к реке, да? Ну или давай к реке. Да не надо. Давай, и пока живой отпусти. Ой, бля, сука. Ты тут не Ты матерись. только не попачкай его. Блядь. Ну-ка. Как рекламу катушки шману. А ты, блядь, это самое скажут? Что-нибудь. Лицо-то как у меня там, нормально? У тебя лицо в порядке. Я бы даже сказал, что не четверо. Четверг. Ну 3,5 у него точно есть. Тяжелый. Она столько с икрой. Да не. Он с икрой, там есть четырешка. Сейчас здесь. У меня просто Сила. У меня гантелька на 4 есть. О, Взвесь, Лёх. сейчас здесь. Что его мучить-то? Ну, Давай его отпускай нафиг, я сниму. Ну взвесь, Стоп, еще раз возьми его.